Всем привет, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал, посвященный каменному и печному оборудованию, с вами. Как вы уже, наверное, успели заметить, за моей спиной располагается очень удивительный и больших размеров отопительный прибор. Именно на него сегодня мы и сделаем большой и интересный обзор. Интересным является тот факт, что когда я увидел данное отопительное оборудование, то я подумал, что это не что иное, как каминная топка, которая нуждается в облицовке, и вместе с ней в итоге получится прекрасный, достаточно большой и красивый камин. Но это было в некотором смысле заблуждение. На самом деле очень интересное решение предлагает нам компания Liseo. Когда мы смотрим на данный отопительный прибор, то мы видим вроде как камин, а на самом деле это является вполне себе самостоятельной печью, которую можно приобрести, привезти к себе в загородный дом, поставить и уже пользоваться ей буквально после подключения к рабочему дымоходу. Ну что ж, а теперь я предлагаю перейти от лирики к сухим фактам, и они таковы. По диагонали стекло у топочной камеры равно 70 сантиметрам, по ширине 60, а по высоте 40. И это, дорогие друзья, показатели никак не печи, а именно каминной топки, потому что именно они характеризуются большим обзорным экраном. В данном случае как раз таки печь L71, а именно так она называется, и обладает такими замечательными характеристиками. С точки зрения внешнего вида можно сказать следующее. Со всех сторон печь имеет ровную текстуру. Кстати говоря, данная печь выполнена из высокопрочного чугуна. О данном материале мы говорили в прошлом нашем выпуске. Если вам любопытно, то обязательно его посмотрите. Кстати говоря, стоит отметить, что данная печь имеет функцию конвекция. Если мы присмотримся на нее с задней стороны, то мы видим больших размеров стальной конвекционный кожух. Именно благодаря данной особенности мы сможем обогреть помещение, в котором непосредственно будет установлена данная печь, намного быстрее и качественнее. Стоит нам открыть топочную камеру просто огромных размеров, как нашему взору открывается следующая картина. Во-первых, это дефлектор, который в нашем случае выполнен из шамотной керамики, толщина которого аж целых 3 сантиметра. Не так часто такое встретишь. Так, следующее это задняя пластина, которая также выполнена из чугуна, имеет специальные отверстия, так сказать, перфорацию, с помощью которой осуществляется вторичный дождь дымовых газов. Вообще вся топочная камера изнутри также выполнена из чугуна. Кроме всего мы видим каминный бык, который не дает нашим дровам из топочной камеры случайно облокотиться в закрытом положении на стекло, тем самым его закоптив. Все элементы, которые могут нам помешать при обзоре, мы убираем. И мы видим колосниковую решетку, которая также является съемным элементом, съемной составляющей. Под ней зольный отсек и непосредственно сам зольник. Вот так он выглядит. В принципе, классический вариант для такого типа топочных камер. Под зольником мы видим один единственный регулятор, который осуществляет подачу кислорода на горение. Ну что ж, дорогие друзья, теперь я предлагаю нам уже растопить нашу сегодняшнюю гостью, наш сегодняшний отопительный прибор и посмотреть, как при таких габаритах будет у нас вести себя огонь. Я думаю, мы увидим очень красивую картину. Ну а пока мы будем заниматься розжигом нашей печи под названием L71, вы можете видеть на своем экране спецификации. Ну что ж, господа, вот мы разожгли нашу печь под названием L71 от производителя Liseo. И, конечно же, мы видим просто чудесный обзор пламени, динамика огня, габариты. Ты понимаешь, что практически между огнем и тобой ничего нету. Это очень классно смотрится. Я думаю, через камеру, конечно, это сложно передать, но вы это тоже видите. Это самая большая, по крайней мере, сейчас топка, печь, которую мы снимали за все наше время. И я просто удивлен. Это фантастика. Сейчас мы перевели нашу
печь в режим экономии дров, в режим длительного горения. Сейчас мы это еще немножко добавим и посмотрим, что произойдет. Ну, динамика огня изменилась, в принципе, этого и стоило ожидать. Он стал еще красивее. На самом деле, находиться в непосредственной близи от такой большой печи достаточно тяжко мне сейчас. Вот, что хочется сказать? Хочется сказать, во-первых, наша стеклышко уже практически чистое, потому что в режиме интенсивного горения любая гарь, любой налет, который образовывается на стекле во время непосредственно работы, всего этого уже нет. Что хочу сказать, вы увидите еще прекрасные кадры огня. Вот. Ну а вам, дорогие друзья, я хочу сказать большое спасибо, что продолжаете нас смотреть. Мы и дальше будем вас радовать замечательными обзорами, надеюсь, что замечательными. Вот. Ну что ж, с вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Сегодняшняя печь под названием L71, производитель Liceo. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!